Ребят, почему вы сегодня пришли на митинг? Да нет, не ну надо. Так зачем а, вы не на митинг, да? Нет. Ребят, почему пришли на митинг? Здравствуйте, потому же, почему и вы. Но а я тут работаю, а вы тоже тут работаете? Нет. Ну а почему тогда? Ну какая разница, Диман. Ну как, ну это жмите. Не снимайте ну, меня, ну, я не даю да. согласия. Вы, вы не имеете права. Вы не имеете права снимать меня. Я имею право, потому что он находится в на месте и сейчас нет, проходит миссия. Поэтому да. я имею право вас снимать. У нас газ, все в нас подключено все трубочки, там айчки все подключено. Газ, сам газ не подключен. Уже четверта зима. Не Скажите, пожалуйста, вся какая-то. Здание межведомственной комиссии для проверки лицензионных условий хозяйственной деятельности под Запорожгаз. Как вы думаете, почему большинство людей, которые пришли сюда, не знают, почему они сюда пришли? Ну я и думаю, не я не знаю. Знаю, они знают, что не знают. Может, ну, и... кто-то мимо проходит? Откуда? Вы опросили большинство? Ну да, практически да. Я мне тут... кажется, вряд ли. Может, не хотят с вами общаться, может, им не нравится. Так и может быть. Смотрите, в этом году это произошло первый раз. 25 лет мы уже в такой ситуации живем. В этом году мы начали таким образом, то и просто-напросто, как людей, люди образно говоря, и вот требует ну, смешиваться. Но вот таким образом получается. Раньше же такого не было. Почему с этого года вы такую практику открыли? Нет, потому что начали, может, работать. И мы сегодня э, пришли в количестве четырех человек, когда я увидел публику, которая там пришла. Э, у меня нету нету пояснений, я не могу комментировать, но я, я лично э, с ними э, не стал бы, я не стал бы так проводить митинг.